Я рад приветствовать вас, дорогие друзья, дорогие братья и сестры. Слава Богу за этот день и шаббат шалом. Валентин, я приветствую тебя в нашей студии. Благословенный вам, драгоценный, пусть Бог хранит вас. Я хочу сказать, что завтра, в воскресенье, в 11 часов утра у нас будет такое вот, ну, немножко праздничное рождественское событие. Мы будем, ну, в какой-то степени отмечать Рождество. Я хочу, пригласить всех тех, кто смотрит это видео, если вы в Астане, по адресу Московская, 25, в 11 часов. Придите, посетите воскресное собрание. Мы будем более глубоко говорить о Рождестве, может быть, даже глубже, чем мы говорили в течение всей недели. Валентин, скажи, завтра где и в какое время у вас будет собрание в городе Тимиртау? Наше служение состоится по адресу Абая, 85. В 11:00 мы будем видеть всех тех, кто присутствует в Тимиртау. Приезжайте, пусть Бог благословит вас. Да. И не забудьте поставить лайк, написать комментарий под этим видео и поделиться этим видео. Также подписывайтесь на наш канал, если еще не подписались. Тем самым вы участвуете во всем том добром, что здесь происходит. Валентин, скажи, какое местописание ты хотел бы, чтобы сегодня мы прочли? Вот у нас такая получилась рождественская неделя. Что ты хочешь, чтобы мы порассуждали о чем сегодня? Я хотел бы, чтобы мы в преддверии, ну, точнее, уже не преддверии, в рождественскую неделю перед Новым годом поговорили о том, потому что вот эта новогодняя суета, рождественская суета, когда мы ищем подарки, мы бежим, мы куда-то торопимся. Но есть очень тоже важные вещи, которые происходят вокруг нас. И чтобы эти вещи могли произойти и в нас. То есть узнать Иисуса лично. И тогда все может и не может, а тогда точно все изменится в твоей жизни. Давай прочитаем с тобой Псалом 45, 11 стих. Я прочту в двух переводах, в синодальном и в современном переводе. А здесь сказано так. «Остановитесь и познайте, что я Бог. Буду превознесен в народах, превознесен на земле». Современный перевод говорит: «Умолкните и знайте, я Бог. Я вознесен над народами, я вознесен над землею». Что ты имеешь сказать по поводу прочитанного? Я хотел бы сакцентировать наше внимание на первой части этого стиха. «Остановитесь и познайте, что я Бог». Мы не можем узнать Христа мимолетом, на бегу, посетив просто одно собрание торжественное или даже не торжественное, услышав где-то на лету какую-то фразу или еще что-то. Нужно остановиться, необходимо сосредоточиться, побыть с Ним, просто быть, найти вот какое-то время покоя и позволить Богу прикоснуться к нашей душе, к нашему сердцу, и это изменит по-настоящему твою жизнь. Что значит прикоснуться Богу к нашей душе? Какой смысл ты вкладываешь в эти слова? Я вкладываю понятие такое, что когда мы уделяем время для того, чтобы более основательно, полновесно вдуматься в то, что говорит Писание, то, что говорит Евангелие, это и есть возможность соприкоснуться с Богом. Мы позволяем в этот момент Духу Святому действовать в нашем разуме, в нашей душе и в нашем сердце. Это не значит, может такое представление появиться, что с Богом нужно говорить часами, надо стоять на коленях, читать там Библию целыми книгами или главами. Нет, порой иногда достаточно для того, чтобы услышать Божий голос в своем сердце, остановиться, побыть в тишине, сказать: «Бог, я здесь, вот он я, прими то, что есть в моем сердце». Высказать ему свои опасения, свои страхи, возможно, свои чаяния, заботы. А может быть, просто сказать спасибо за ту радость, которую сейчас присутствует в твоем сердце. Ты хотел еще прочесть какое-то место Писания сегодня. Да, очень хорошо оно сюда подходит. Книга Откровения, 3 глава, 20 стих сказано: «Сие стою у двери и стучу».
Сам Иисус говорит о том, что Он стоит у двери наших сердец и стучится. Он не вламывается туда, Он не захватывает нас, Он не ломает все на своем пути. Нет, Он скромно, доброжелательно стучит в нашу дверь для того, чтобы мы могли с Ним познакомиться. Если мы остановимся, если мы позволим Ему войти, то это 100% изменит нас. Будем открыты для Господа. Будем открыты не только сейчас, сегодня. И замечательная возможность открыться для Господа во время Рождества или рождественской недели, но и всю нашу жизнь. Пусть Господь всегда свободно входит к нам, в нашу жизнь, чтобы вечерять с нами. Прочту еще раз то, что ты говоришь. Прочитал это местописание. «Се стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он будет со мною». Перевод РБЦ. Прочту еще. «Стою у двери и стучу. Кто услышит мой голос и откроет дверь, к тому войду и будем вместе ужинать, вечерять. Я с ним, и он со мной». Вот эти отношения, которые Господь в итоге желает достичь с каждым из нас, это личные отношения у нас, в душе нашего дома. Он с нами, и мы с ним. Пусть Бог благословит вас, и я надеюсь, что если вы еще не познали Христа как своего личного Господа и Спасителя, то вы обязательно это сделаете. Это несложно сделать, посвятив Ему свою жизнь. Того я вам и желаю, если еще Господь не вселился в ваше сердце, и вы не открыли к Ему эту дверь впервые. А если вы состоите с Ним уже в отношениях и покоряетесь Ему, то я желаю вам, чтобы эти отношения с Ним, когда мы имеем вот в этой таком в покое, в спокойствии, как будто один на один ужинаем с Ним, проводим это время в молитвах. Я желаю, чтобы эти моменты у вас были частые и приятные. Валентин, тебе большое спасибо. Спасибо, что был эту неделю с нами. Пусть Бог благословит тебя. И желаю еще впереди Новый год, и потом еще Рождество, 7 января. Пусть Бог благословит эти дни в твоей жизни, в жизни твоей семьи. Спасибо большое, что дали возможность послужить вам. Благословений вам, друзья. Всего доброго, до свидания.